Всем привет! И сегодня мы посмотрим такой расклад. Стучит, гремит, дверь откроет и сердце успокоит. Я пока перетасую колоду, вы настраиваетесь на расклад, чего-то конкретного не загадывайте. Карты сами все вам раскроют. Все то, что вам необходимо узнать, мы сейчас просмотрим. И, конечно, спасибо огромное тем, кто подписался на мой канал, кто оставляет комментарии, ставит лайки. Я вам очень признательна. Но для тех, кто еще не успел этого сделать, нажимайте на красную кнопочку и на колокольчик, чтобы вовремя получать уведомления о новых видео. Начинаем. Итак, первое. Стучит у нас. А стучит у вас состояние триумфа, когда действительно на вас будут обращены некие взгляды. Кроме того, это когда человек чего-то достигает, и люди его хвалят, да, то есть действительно могут как аплодировать. Для кого-то, если вам предстоит какое-то выступление, да, то есть вот как-то на людях быть, могу сказать, что у вас получится все и получится на ура. Кроме того, по шестерке жезлов это быть как образцом для подражания, когда действительно люди будут на вас смотреть и говорить: блин, ну как же круто, какой он молодец, там вот это достиг, там, или вот это вот сделал, да, то есть для кого-то вы можете побывать на каком-то торжестве, мероприятии, но опять же, да, то есть вы будете как в центре внимания. Так, хорошо. Кстати, смотрите, после вот этого торжества, триумфа, да, то есть опять же, может какое-то выступление, может вы что-то такое этакое сделаете, но в любом случае это очень хорошо отразится на вашем финансовом положении, да, то есть что девятка пентаклей нам говорит о прочности семейного положения, что король пентаклей. Кроме того, через вот этот триумф, да, то есть либо побывав на каком-то таком значимом мероприятии, вы можете познакомиться с неким мужчиной, с которым в дальнейшем финансово хорошо обеспеченным, да, то есть которым в дальнейшем будете делать совместные дела и придете еще к большему триумфу. Кроме того, все-таки по девятке пентаклей это карта самодостаточности, да, то есть самореализованности. Мало того, что здесь финансово все хорошо, замечательно, да, то есть и опять же могут к вам приходить какие-то гости, да, то есть вы будете там что-то показывать, рассказывать, да, то есть, но время проведете на самом деле очень приятно, интересно, да, то есть и как ни крути, вот у кого-то это могут быть на самом деле крайне полезные связи, и у большинства все-таки либо это новые лица, да, то есть либо те, с кем вы до этого были вот, ну, знакомы как-то довольно-таки шапочно. Ну, могу сказать, сочетание прекрасное. Так, гремит теперь у нас. Восьмерка жезлов. Вот смотрите, во-первых, это социальная активность, когда очень много разговоров, когда действительно все вокруг кипит, бурлит, да, то есть, кроме того, это те вопросы, которые вы не могли разрешить, те ситуации, которые вы не могли продвинуть, к примеру, либо, ну, не было ничего такого интересного. Вот, пожалуйста, перед ней много-много ключей, то есть вы находите ответы на свои вопросы, вы находите подход к людям, вы находите возможности, как продвигать вашу ситуацию, да, то есть либо новые интересные какие-то горизонты. Главное здесь общайтесь, да, то есть главное не замыкайтесь. Так. И смотрите, выберите правильный путь, да, то есть вот здесь все-таки семерка мечей говорит о заблуждении. Вот, девушка рисует картину, да, прекрасная картина, может быть, у нее получается, но по факту у нас одно, да, то есть, а вот здесь идет другое, извернутое, да, то есть, поэтому здесь в первую очередь идет совет, выберите правильный ключ, либо выберите правильное направление, это одно. Второе, все-таки семерка мечей это карта такого, как шпионажа, собирание информации. То есть некие люди, лица могут собирать про вас какую-то информацию. Будьте аккуратны, чтобы главное в дальнейшем она не вылезла где-то извернута и не навредила вам. Кроме того, все-таки это воспринимайте досконально то, что вам говорят. Если вам человек говорит что-то, да, то есть не
пытайтесь переиначить, особенно у девушек это есть, да, то есть сказали одно, а у нас как-то мозг там сработал, и, это значит вот это, вот это. Нет, да, то есть вот напрямую сказали, значит то, что сказали. Кроме того, все-таки рядом с вами может оказаться не совсем честный человек, да, то есть такой лжец, да, то есть как залазить в душу, очень, кстати, умеет располагать по отношению к себе, но таких людей все-таки лучше держать от себя подальше, да, то есть честности от них не жди, если каверзы никакой не совершит, да, то есть ну уж рассчитывать, полагаться на такую личность явно не стоит. И опять же, по рыцарю жезлов, это очень активное движение, крайне такое целеустремленное, да, то есть плюсом, да, то есть вот он едет на коне, и все двери открыты, да, то есть только иди и двигайся. Так, стучит у нас было, гремит у нас было, дверь откроет. Что же вам? Угу. Ой, ну вот здесь, смотрите, будьте аккуратны. По этой карте зачастую действительно происходят какие-то болезненные ощущения в спине, да, то есть не переутомитесь, не перезагрузитесь, не надорвитесь, не застудите, да, то есть все-таки вот это вот состояние, оно может быть, да, то есть кроме того, по десятке мечей может вас что-то тревожить. И если вас тревожит, да, то есть, ну, имею в виду на физическом плане, обратитесь к специалисту, не занимайтесь самолечением. Для кого-то это могут быть такие болезненные ситуации, когда вроде уже и отмерло, да, то есть вроде уже и прошло, но тем не менее, да, то есть вот как-то надо допережить, что ли, это. Ну, смотрите, что же вам откроет дверь? Откроет вам дверь ваша сила, ваша уверенность, целеустремленность. Опять же, откроют вам дверь новые полезные связи, да, то есть вот, пожалуйста, рядом с ней лежит лев, да, то есть который, скажем так, хочет, чтобы она его гладила, и он готов очень много сделать, да, то есть это прекрасный покровитель. И давайте вот здесь вспомним, да, то есть то, что на самом деле вы в ближайшем будущем обретете какого-то покровителя, ту личность, которая вам будет помогать двигаться. И по этой карте вы найдете к нему прекрасный, замечательный подход. Кроме того, это внутренний стержень, да, то есть когда вы чего-то решили и добиваетесь, но действовать здесь надо где-то методом кнута, где-то методом пряника. Опять же, те события, которые происходят в вашей жизни, да, то есть они идут вам по судьбе. Не удивлюсь, если из вашей жизни что-то уйдет. Да, для вас это будет болезненно, но если это не уйдет, оно не даст возможность открыть дальнейшие двери. Вот это уже умерло, оно не принесет никаких положительных результатов. А по карте сила, да, то есть перед вами открываются новые возможности, плюс колесо фортуны, да, то есть все то, что нам уже не нужно, судьба от нас забирает, убирает, да, то есть, но в любом случае привносит что-то такое новое и интересное. Кстати, у кого-то на самом деле могут быть моменты, да, то есть, что будет либо обсуждение каких-то вот таких эзотерических моментиков, да, то есть вот они сидят тут и духов вызывают, да, то есть у кого-то это может быть не только эзотерика, да, то есть, а собираться в некий круг по своим интересам, да, то есть, опять же, да, то есть с кем-то вы можете распрощаться, к примеру, в дружбе, но тем не менее взамен приходят другие люди, лица, да, то есть с которыми у вас одни цели, одни идеи, да, то есть и то, что действительно вас приведет к чему-то новому и прекрасному. Ну и по итогу сердце успокоит, что десятка пентаклей, прекрасная карта, да, то есть это когда дом полная чаша. Это также зачастую говорит о кровнородственных отношениях. Это прекрасное финансовое положение. Это на самом деле, если у вас были разногласия с вашими близкими, родными, идет потепление, гармония. Вполне вероятно, что вы на самом деле побываете в родительском доме, да, то есть что сердце успокоит? Родные, близкие, прекрасное финансовое положение. Если с кем-то были руганки, это налаживание отношений. Так.
Кстати, смотрите, что еще сердце успокоит. Во-первых, кто-то к вам придет с подарочком, да, то есть ожидайте как гостей. Опять же, может быть, это кто-то из родных и близких к вам приедет, а может просто какой-то случайный гость, но тот, кого вы ждете, да, то есть вот она машет ручкой, она встречает, она хочет увидеть, и приходит-то человек с чем? Не с пустыми руками, но по рыцарю Пентаклей, да, то есть может двигаться человек довольно-таки медленно. Кроме того, дальше, вот у нас, пожалуйста, паж Пентаклей, опять же, стучаться в дверь, да, то есть и за спиной что? Что-то интересное, что-то увлекательное, да, то есть кто-то может прийти еще с какими-то вам предложениями, притом здесь я не могу сказать, что это одно лицо, да, то есть для большинства из вас это как два гостя. Оба приходят не с пустыми руками. Во-первых, вы их ждете, и во-вторых, они приносят неожиданно, но что-то приятненькое. Вот здесь в виде подарка, а здесь, скорее всего, в виде какого-то такого актуального, интересного предложения. Ну что ж, интересный у нас расклад получился, очень яркий, скучать вам не придется определенно. И вот на чем сделаю акцент, да, то есть не расстраивайтесь, когда уходит из вашей жизни что-то, то, что уже отжило себя. И будьте аккуратны, да, то есть с теми людьми, лицами, которые не особо честны, да, то есть, кстати, по передаче информации тоже перепроверьте, что вы именно то отправили, именно так, либо что человек правильно вас понял. И обязательно при выборе своего пути не выбирайте ложный путь. Лучше немножко подумайте, взвесьте, но сделайте именно правильно что-то. Кстати, вот здесь еще есть такое предупреждение: в спешке не ошибитесь, не перепутайте что-то. Конечно, я вам всем желаю счастья, радости и удачи. Пока-пока. До новых встреч!